четверга на телеканалі Бесарабія ТВ в студії Тетяна Баженар. Вітаю вас сьогодні. у Випуску мова піде про таке: Великий Кобзар на теренах Бесарабії. Сміттєвий колапс у центрі Білгородністровського. Як правильно сплачувати кошти за використану електроенергію? В Акермані готують кімнати для дітей-сиріт. Далі про ці та інші події розлогіше. У всіх містах України проходять вечори пам'яті Великого Кобзаря. Не стала винятком, і столиця Придунав'я вранці, 9 березня на площі біля пам'ятника Шевченку відбувся урочистий мітинг, приурочений до святкування 202-ї річниці від дня його народження. Подробиці далі в сюжеті. Утром 9 марта в Измаиле отмечали 202-ю годовщину со дня рождения Тараса Шевченко. Дань памяти гениальному украинскому поэту, художнику и писателю пришли отдать городской голова Андрей Абрамченко, секретарь городского совета Сергей Чмыга, глава Измаильской райгосадминистрации Валентина Стойкова, председатель районного совета Василий Антонюк, представители духовенства, общественники, полиция, пограничники, работники бюджетных учреждений города, школьники и студенты. Він был покликаний сказать святую правду на земле. Воспитанники фольклорного кружка «Промень», которым руководит преподаватель Валентина Шевченко, прочитала стихи о Великом Кабзаре. Малыми босыми ногами земля, как ускропив Тарас, древними росами слезами. Здесь же у памятника поэту, который в своих произведениях воспевал свободу украинского народа, состоялась акция в поддержку заключенной в Российской Федерации украинской летчицы Надежды Савченко. В этот день выступления в защиту узницы прошли по всей Украине, что очень символично. Свободу Надежде и другим предзаключенным требовали в день рождения свободолюбивого украинского поэта. В завершение митинга были возложены цветы к подножию памятника Шевченко. Галина Величка, Игорь Коц, Измаил, Бесарабия Тв. І в продовження теми вшанування творчості Великого Кобзаря. Напевно, кожен українець знає на пам'ять хоча б один його вірш. Про нього пам'ятають, встановлюють пам'ятники не тільки на території України, а й за її межами. В наступному сюжеті мова піде про великого українського поета-художника Тараса Григоровича Шевченка, а також про дітей Акермана, які знають про нього немало. Тетяна Карпенко продовжить тему. Ми проводимо Шевченківське свято аби не просто вшанувати пам'ять геніального поета, а й відчути його невмируще слово серцем. Повірити йому, бо кому ж тоді ще вірити, як на Шевченкові, який життя своє віддав за Україну. І жоден поет світу не зрівняється у силі своєї жертвовної любові. Екатерина учится в шестом классе, но несмотря на столь юный возраст, у девочки уже есть любимые украинские писатели. Это Иван Франко, Лася Украинка и Тарас Шевченко. Даже есть картина, которая наиболее запала в душу девочки. Кроме этого, она знает наизусть не одно его стихотворение. Мне очень нравится картина Катерина, она очень красивая, очень много красок. Видно, что Тарас Шевченко как художник очень Довго працювала над цією картиною. Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть. плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає. А мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. затихло все. Тільки дівчата та соловейко на затих. Таких детей, как Екатерина, пришло немало в городскую библиотеку имени Катаева в этот день. Здесь проходит вечер, посвященный памяти Тарасу Григорьевичу Шевченко. Его организовывают каждый год. Библиотекари подготавливают выставку картин и книг. Вспоминают о его жизни и творчестве, цитируют на память стихи. Ни одно поколение знает этого украинского самородка как поэта и художника. В 1840 году выходит книга Кабзарь. Тогда ему было всего 26 лет. Элла Михайловна держит в руках факсимильное издание первой книги Великого Кабзаря. Это, ребята, точная копия книги, которая была издана. Здесь все. И даже точечки разные. Все это копия, как было сделано. В этой книге написано непонятным языком. Дело в том, что в то время еще не было украинского алфавита. Украинский алфавит появился чуть-чуть позже. И вот Тарас Григорьевич Шевченко писал украинские слова русскими буквами. То есть он писал ⁇ и ⁇ но как будто бы это по-украински. И в таком виде Кавзарь вышел. Помимо стихов, Тарас Шевченко писал и картины маслом, карандашами, тушью. В 1847 году, после окончания художественной школы, он возвращается в Украину и преподает живопись в одном из киевских университетов. Творчество Шевченко знают во многих странах мира. Как рассказала Элла Ильина, в 1960 году Сенат США утвердил постановление об установке памятника великому Кабзарю. На данный момент их насчитывают уже четыре. В Канаде, Аргентине, Кубе, Румынии, Об этом великом украинском писателі знают по всему миру. Тетяна Карпєнка, Анатолій Лукинчук, Бісарабія ТВ. В Одеській облдержадміністрації проходять обшуки. Правоохоронці цікавляться екологією, житлово-комунальним господарством та фінансовою діяльністю. Сьогодні зранку в два структурних підрозділи ОДА, що розташовані на вулиці Канатній та проспекті Шевченка, прийшли правоохоронці. За інформацією інтернет-видання Думская в кабінетах чиновників проходять слідчі дії в рамках кримінального провадження по справі Тетяни Марченко та інших посадових. Осіб нагадаємо, 30 грудня 2015 року на великому хабарі в розмірі півтора мільйона гривень спіймали виконуючого обов'язки директора департаменту розвитку інфраструктури та ЖКХ одеської обласної державної адміністрації Тетяни Марченко. Станом на 13 годину в будівлі облдержадміністрації працювала військова прокуратура. На канатній обшукували бухгалтерію департаменту екології та природних ресурсів, а також департамент розвитку інфраструктури та ЖКХ. А от на проспекті Шевченка департамент... Амент фінансів повідомляє інтернет-видання «Думське». Електроенергія це послуга, і за неї варто платити. А найголовніше вчасно, аби не було додаткових проблем. У наших попередніх випусках ми вже розповідали про те, що абонентам електропостачання важко додзвонитися до РЕМО, аби вчасно подати показники лічильників. Тепер із поясненнями виступає Сергій Кочвар. Що він розказує? Дивіться в наступному сюжеті Олени Маливан. С приходом весны вступили в действие новые тарифы на электроэнергию. В связи с этим 1 марта потребители электроэнергии во многих городах Украины попали в неприятную ситуацию. Не могли дозвониться в РЭС, чтобы вовремя подать показания счетчика. А Керман не стал исключением. Не отвечают они. И сказали, не звоните людей, сколько много они заняты. Приемной звоню, временно телефон отключен. Ну как так можно? Рабочий день. Только начался рабочий день до обеда, и никто не не отвечает. Вы вчера, это вчера? И вчера, и позавчера. А я, вот звонила, никак не могу в раз дозвониться. Ни в Одессу, ни сюда. Я уже два с половиной часа туда звоню. Угу. И никто на них, ничего не отвечает. Начальник Белгороднестровского РЭСа согласился прокомментировать создавшуюся ситуацию. По его словам, просто не хватает операторов, чтобы принять все телефонные звонки и обращения горожан в окне справок. Сергей Кочвер заметил, что такой ажиотаж понятен. Украинцы стремятся избежать доначислений в квитанциях. Но возможности и людей, и техники тоже имеют свои пределы. Мы зарегистрировали обращения, которые к нам обратились, 1650 человек. То есть вы видите, в 16 раз больше. Плюс мы привлекли дополнительных сотрудников, которые обслуживали бытовых потребителей. Их обслужило 7 человек. Плюс по электронной почте все-таки у нас люди поняли, что это очень удобно. По электронной почте у нас обратилось 1231 абонент, которые дали свои показания. То есть в дальнейшем в избежании. В таких как бы случаях мы предусмотрим еще дополнительных сотрудников. Но нашим абонентам убедительная просьба не создавать ажиотаж. То есть можно было бы сдать и в среду 2 числа, и в четверг 3 числа. Никакой трагедии бы в этом не произошло. Как сообщил Сергей Кочвар, абоненты могут подать и сверить показания счетчика до 10 числа каждого месяца. Однако это не защитит население от доначислений. Но все равно не ответили на мой вопрос. До начисления будут у С первого числа, если дается показание, нет. То есть, чтобы не было до начисления, нам нужно давать только первого числа. Второго, да. третьего это уже идут до начисления. Правильно? Но если абонент дает показания за первое число. Если за первое число. Да. Но если он даст за первое число, десятого числа. Неправильно это. Как видим, ситуация ясна. Подал данные первого числа и спи спокойно. А вот если не смогли дозвониться или у вас не было возможности приехать в РЭС вовремя, ждите квитанцию с начислениями. Или остается использовать альтернативный вариант общения с сотрудниками РЭСа посредством интернета. Зашли на сайт Одесса Облэнерго, зарегистрировались и сделали все удаленно. А квитанцию получили по электронной почте. Елена Малаеван, Анатолий Лукенчук, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ. Тела двух погибших в результате ДТП вилучили рятувальники в Арцисском районе. Трагедія сталася 9 березня у районному центрі на мосту через річку Чага. До місця події прибуло пожежно-рятувальне відділення 11 ї державної пожежно-рятувальної частини. Встановлено, що пригода сталася внаслідок зіткнення двох легкових автомобілів. Від удару одного із водіїв викинули з автомобіля Форт Фієста в річку. Тіло другого водія затиснуло в салоні автомобіля ВАЗ 2109 Після обстеження місця події рятувальники витягнули із води тіло водія автомобіля Форт Фієста, який вже у мертвий за допомогою гідравлічних ножиць дістали із дев'ятки тіло другого загиблого. Постраждала в пригоді, і жінка, котра знаходилась в салоні ВАЗ 2109 Бригадою швидкої у стані середньої важкості її доставили до Арцизької центральної районної лікарні. Причина та обставини події ДТП встановлює слідчо-оперативна група поліції. Сміттєвий колапс посеред міста у Білгорністровському біля будівель державних установ утворилося таке собі сміттєзвалище. Контейнери переповнені. У прибиральників руки до них не доходять. Що думають цього приводу місцеві жителі? дізнаєтесь в сюжеті Наталії Чеботар. Управління юстиції города, крупний український банк, городський архів, кафе і магазини, парк. Все это находится в центре Белгород-Днестровского. А главной достопримечательностью здесь являются вот эти пять мусорных баков. Грязь и вонь от них распространяется вокруг. В этой обстановке живут люди, работают частные предприятия. Каждый день проходят десятки местных жителей. Согласно существующего в Белгороднестровском кодекса чистоты, возле каждого частного и государственного предприятия, возле магазинов, кафе и домов должны стоять специальные контейнеры для мусора. Как рассказали нам местные жители, именно сюда его сносят со всей округи. Казалось бы, центр города должен быть в идеальном состоянии. На деле все выглядит иначе вот это вот, как говорится, место для свалки мусора, оно несет функцию очень большого района. Если бы это было локальное, допустим, этого двора или там ближайшего квартала, оно бы выглядело в лучшем виде. Но сюда приносит мусор вся улица Дзержинского, торговые магазины, рынок, который находится на улице Дзержинского. Поэтому площадка недостаточная по мощности. Как рассказал Вячеслав Владимирович, мусор из-за такого объема просто не успевают убирать. Дворники работают неплохо, потому что ветром разносят, приходят, убирают, подчищают. Ну просто место, центр города, а объем очень большой, мусор и сюда сбрасывается. Поэтому, конечно, хотелось бы, чтобы где-то нашли дополнительные площадки такие. Тогда, допустим, мусор с улицы Зрежинского, Московской, где-то в том районе, если бы он собирался, здесь была бы меньше нагрузка, было бы чище. Но не все жители с этим согласны. Сетуют, мол, если бы убирали, то было бы чисто. Горы мусора растут, и создается впечатление, что этого не замечают. Казалось бы, кодекс составили, но его никто не соблюдает. Ну, можно пройтись и посмотреть. Мусорки постоянно все заваленные мусором. Вот так вот ветки валяются. Неужели нельзя взять их, собрать и убрать просто? Видимо, они подъезжают только то, что в мусорке. Вываливают и все. Но это тоже не очень часто происходит. Ну, я думаю, что это просто наш, рынок нашел место, куда свозить свой мусор и туда сбрасывают. Вот. А в свою очередь поставить человека или камеру, чтобы который смотрел и доказать то, что действительно это. Потому что здесь нету а, такого скопления. Банк не будет выносить этот мусор. Это только вот или магазины, или рынок, и все. Ну, вы знаете, по-моему, они слабо в этом смысле работаю. Я вот сколько выношу мусор, машин, я не встречала тут. Но и коммунальщиков сложно винить в создавшейся ситуации. Некоторые из запрошенных нами акерманцев дали понять, что их интересует только чистота их домов. Люди, чей город постепенно превращается в свалку, этого даже не замечают. На фоне такого обворожительного заднего плана сотрудник правоохранительных органов дал ясно понять, что его проблема мусора не интересует. Я работаю что есть у нас информационная служба, обращайтесь туда, пожалуйста. Я живу не в этом районе, чуть подальше, меня пока устраивает. Я. Так кто же виноват? коммунальная служба или сами люди? Проблему видят все, но решать ее никто не спешит. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Прикордонники виявили у молдавани на старовинні хрест та печатку. Стражі кордону Білгородністровського загону знайшли у громадянина Молдови предмети старовини, які ймовірно мають культурну та історичну цінність. Під час огляду автомобіля Опель, що прямував на виїзд із України через пункт пропуску граданиці, 38-річний молдаванин водій автівки намагався приховати у ящику для рукавиць. Сургучну печатку військово-морських сил Німеччини, часів Третього рейху та німецький залізний хрест другого класу 1914 року. Сам водій автомобіля мешканець Кишинева пояснив, що придбав вказані речі в Одесі. Наразі предмети старовини правоохоронці вилучили та передали компетентним органам для проведення експертизи і визначення їх культурної та історичної цінності. Вони фахівці своєї справи. Кожен день для них це роботи із людьми, отримання технічного паспорта, проведення інвентаризації нерухомого майна, відповіді на запити нотаріуса, адвокатів, і це ще не весь перелік послуг, які надають в комунальному підприємстві Білгородністровське БТІ. Тетяна Карпенко бачила, як працюють співробітники і з якими труднощами зустрічаються. Подробиці далі в сюжеті наш етат мужчина в бюро технічної інвентаризації по конкретному і важному для нього ділу. Суть в том, что технический паспорт на жилое имущество уже устарел. Теперь ему предстоит сделать новый. Галина Киселенко как раз дает разъяснение, в какой день к нему приедут техники сделать замеры. Именно этот кабинет первоначально посещают люди, когда приходят в БТИ. Здесь проходит прием и выдача необходимых документов. Галина Евгеньевна трудится уже 29 лет. Помнит, на какой должности приступила к работе. Тогда она была заведующей архивом. Но со временем направление немного изменилось. Принимаем от населения заказы. Мы принимаем заказы на инвентаризацию, на выдачу домовых книг, на запад нотариуса отвечаем. Вот это объем работы такой, который выполняет БТИ. И за люди приходят население к нам, подают заказы с своими проблемами, что у кого есть, объясняют, что неясно спрашивают. Мы им объясняем, говорим. Как лучше, как поступить в данной ситуации. И когда мы оформляем заказ через вот, э, замолвление, такой образец дает, что они хотят. На сегодняшний день здесь трудятся более 40 сотрудников, и каждый выполняет свою функцию. К примеру, Ольга Еремеева – главный специалист по вопросам инвентаризации недвижимого имущества. Работает в этой сфере 11 лет. В тот момент, когда мы зашли к ней в кабинет, она склонилась над очередным документом. Сейчас набираем дубликат вот свидетельства по приватизации. Технические паспорта подготавливаем. Много работы. Работа есть. Еще один сотрудник, юрист-консультант, на столе папки с документами, уверена что-то набирает на компьютере, говорит, что нужно предоставить ответ на один из адвокатских запросов. Опыт работы в этом направлении 10 лет. Наверное, самое сложное участвовать в судебных процессах, в которых вот эти все ссоры, склоки, скандалы и все остальное. Это, наверное, самое сложное и самое неприятное, а так, в принципе, все хорошо. Трудно представить работу коммунального предприятия БТИ и без бухгалтерского отдела. Начисление заработной платы сотрудников, отчетность, в налоговую инспекцию, финуправление и сполком. Здесь каждый точно знает, что он делает и для чего. Галина Лемищенко работает тут уже 25 лет, а должность главного инженера занимает с 2012-го и помнит первые годы своей работы. На тот момент была та же самая инвентаризация регистрация права собственности. У нас тогда было четыре бригады. Одна была обслуживала район, зато отдельно, город отдельно и бригада регистраторов. На сегодняшний день мы делаем все то, что делали раньше, кроме державной регистрации. Пожалуй, самую большую площадь зданий коммунального предприятия Белгороднестровской БТИ Занимает архив документов. На полочке аккуратно разложены папки, на них четко указан адрес. Здесь сложно что-либо перепутать. И все они важны. Без них работу коммунального предприятия БТИ представить невозможно. Коллектив работает профессионально и слаженно. И каждый понимает, какую ответственность он несет. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Песарабия ТВ. В наступному сюжеті мова піде про облаштування житла для дітей-сиріт. Планується, що за кошти міського бюджету у Білкорністровському відремонтують 5 квартир, що передбачені для цієї категорії громадян. Нині вже визначилися із підрядником, котрий має переобладнати нежитлові приміщення у житлові. Що це за будинки? Дивіться далі в сюжеті. Про облаштування житла для дітей сиріт та дітей позбавлених батьківського піклування у Білгородністровському говорять постійно кілька років тому, коли впроваджували в дію одноіменну обласну програму на 2013-2015 роки. Мова йшла про те, що у місті створять соціальний гуртожиток. Програма закінчилася, а його нема. Єдине, що нині є у Білкороністровського, це дві кімнати у будинку по вулиці Перемога, 14, де проживають троє сиріт віком від 18 до 21 року. У минулому році за кошти міського бюджету в цих квартирах відремонтували лише сантехніку. Все інше також потребує реконструкції. Одна дівочка працює, втора ні самі не можуть. Ну, опір'яти ні їх жильє ніж є, сі матчі говорить, що Да, мальчик говорит, что он сам может вложить свои деньги и что-то сделать, и он это делает. Вот у девочек, конечно, нет. Состояние там не, не будем. Да, говорить. плачевное, нежилое, не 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 нежилое состояние, скажем так. Після завершення навчання у ПТУ вони, як уріні акерманці, повернулися до Білгородністровського. Тут із ними працюють спеціалісти міського центру соціальних служб, котрі ще у 2009 році домоглись, аби для цієї категорії громадян все-таки виділили хоча б якесь помешкання. Их направляют из профессионально-технических училищ сразу в центры социальных служб. Для того, чтобы пройти социализацию в городе, для того, чтобы мы помогли сделать документы, если нет, устроить на работу. Вот сейчас у нас три таких живут, значит, две девочки и один мальчик. Две комнаты дали им, спасибо. Это по 11 квадратных метров, но они имеют свою комнату, имеют ванну с туалетом. В этом году им сделали, спасибо, ремонт. Аби довести до ладу кімнати по вулиці Перемога, 14, на другий квартал 2016 року в міській раді планують передбачити кошти у розмірі 450 тисяч гривень для ремонту вище зазначених квартир та ще трьох кімнат по вулиці Перемога, 23. Тоді ми їх зможемо переселити туди і зі здійснювати то сейчас даже запланіри здійснювати ремонт. їх нікуди висілить, нікуди поселити, немає місця. Врім на жильтаніту. Квартира да. і у нас буде да й у нас будуть на сьогоднішній день п'ять квартир, да котрий ми зможемо використовувати. нині вже визначили підрядника, котрий і виконуватиме по Білгородністровському ремонтні роботи за кошти міського бюджету. Однак варто зауважити, що зробити заплановане можливо за умови, якщо депутати Білгородністровського погодять таку пропозицію. Тетяна Беженар, Анатолій Лукінчук, Андрій Романовський, Бесрабія ТВ. Ну і на завершення мої колеги підготували цікаву інформацію про тиждень перед великим постом. Масниця її святкування супроводжуються веселищами, різними народними звичаями та обрядами. А найголовніше, що господині накривають щедрі столи. На них не має бути м'ясних страв. Як відмічають масницю окарманці, дізнавалась Олена Малоїван. Уже практически подходит к концу неделя Масленицы, древнего славянского праздника, который по традиции отмечается перед началом Великого Поста. Именно в течение этих дней уже нельзя есть мясо, однако разрешается довольствоваться сырными блюдами, варениками, пирожками, а также вкусными блинами, которые многие хозяйки щедро смазывают маслом. В семье Татьяны стараются придерживаться традиций. Печем блины. Вот для зятя, допустим, вчера готовила блины, теперь в пятницу пойду к зятю на блины. То есть вы все традиции... Ну, как стараемся того? практически, да. Прощенное воскресенье как празднуете? Ну, просим друг у друга прощения, кушаем, все. К великому посту вот как, как готовитесь? Вы знаете, я, ну, так сказать, чтобы я постила серьезно, нет. Так стараемся немножко придерживаться. В старину считалось, что в течение масляной недели нужно как можно больше веселиться. Именно веселье приносит дом богатства, счастья и благополучия. Одним из важных дней этой недели считается прощенное воскресенье. Многие акерманцы считают, что в этот день необходимо очистить душу перед Великим постом. Обычно звонят наши родственники, мы звоним родным, близким, просим друг у друга прощения, если где кого обидели. Вот. Пользуясь случаем, хочу попросить прощения у всех. Может, где-то кого-то как-то обидела, может, что-то где-то не как сказала. Сейчас такое время, мы настолько эмоциональные, что какое-то слово, может оно действительно как-то может сказаться людям, показаться очень резким. Прошу прощения. Самые мы у всех своих родственников, у всех знакомых, у всех даже незнакомых идешь по улице. Прости, пожалуйста. Это надо обязательно прощения просить, это, это обязательно. Заканчивается обычно масляная неделя народными гуляниями, танцами, застольями, а также сжиганием чучела, которое символизирует конец зимы. В сельской местности пепел разбрасывают по полям, чтобы был хороший урожай. Елена Малайван, Андрей Романовский, БиСарабе ТВ. Такими були новини дня, що минає. Якщо ж у вас є цікаві новини, про які повинні дізнатися всі, телефонуйте до редакції за номером 048 49 6308. З вами була Тетяна Баженар. На все добре та хай щастить!